Ничего особенного, я Первый канал. Энс Константин Львович, генеральный директор. Первый канал. Чумакова Юлия, заведующая Южного бюро. Автор ведомого сюжета про распятого Хрущева. Первый канал. Зейнарова и Райда Автандилова. Корреспондент, заведующая бюро ООО Первый канал в Израиле и тель -Авив. Первый канал. Прозоров Иван, заведующий карпунтом дирекции информационных программ в Сочи. Я чему российскую мову, бо в паспортах буду российской мовой, аж звучать этих людей. Первый канал. Леонтьев Михаил Владимирович, журналист и публицист, ведущий телепередач Первого канала «Однако и большая игра». Первый канал. Андреева Екатерина Сергеевна, журналист, ведущая информационной программы «Время». Первый канал. Евсергей Александр, корреспондент. Первый канал. Виталий Борисович Елисеев, ведущий программы «Время». Первый канал. Петр Олегович Толстой, ведущий ток-шоу «Политика». Первый канал. Всемирная сеть. Ефимов Алексей Евгеньевич, генеральный директор. РТР «Планета». Федоров Петр Рафаэльевич, глава дирекции международных отношений ВГТРК. ВГТРК Добродеев Олег Борисович, генеральный директор. ВГТРК Киселев Максим, политический обозреватель. ВГТРК Александр Балецкий, директор украинского представительства. НТВ «Мир» Скрипников Сергей Владимирович, начальник управления зарубежного вещания, руководящий вещанием компании НТВ. ТВСИ, ТВ-центр. Быстрицкая Юлия Анатольевна, генеральный директор. Россия. Попов Евгений, киевский корреспондент. Россия-1. Златопольский Антон Андреевич, директор государственной телевизионной компании, телеканал Россия. Россия-1. Кондаршов Андрей Олегович. Ведущий ежедневного вечернего выпуска программы Вести. Россия-1. Зарип Салима, Салима Хановна. Ведущий ежедневного вечернего выпуска программы Вести. Россия-1. Корчевников Борис Вячеславович. Ведущий шоу Прямой эфир. Россия-24. Бекасов Евгений Владимирович. Главный редактор. Главной редакции Россия-24. Россия-24. Закамская Авелина. Ведущая программа «Мнение». Россия 24, Арутинян Виталий, корреспондент. НТВ, Кулистика Владимир Михайлович, генеральный директор. НТВ, Куницын Андрей, руководитель дирекции общественно-правового вещания. НТВ, Поздняков Кирилл Владимирович, ведущий программы «Сегодня» итоговая программа. НТВ, Литвинова Анастасия, корреспондент. НТВ, Березин Максим, корреспондент. Петербург 5, Бродский Алексей Юрьевич, генеральный директор. рен Варламова Ирина Васильевна, генеральный директор. РЕН-ТВ, Добров Андрей Станиславович, ведущий программы «Новости 24». Раша Тудей, Киселев Дмитрий Константинович, генеральный директор. Раша Тудей, Маргарита Симоньян Симоновна, главный редактор. ТВЦ, Алексей Константинович Пушков, ведущий программы по скрипту. ТВЦ, Вера Кузьмина, журналист. ТВЦ, Анна Александровна Прохорова, ведущая программа в центре событий. Лайф Ньюс, Габрилянов Ашот Арамович, генеральный директор, председатель совета директоров ООО, редакция газеты «Известия», генеральный директор издательского дома «Ньюс Медиа». Лайф Ньюс, Эрмина Самиловна Катанджан, корреспондент Лайф Ньюс. Лайф Ньюс Семен Пегов, корреспондент Лайф Ньюс. Лайф Ньюс, Анатолий Мурадинович Сулейманов, генеральный директор телеканала Лайф Ньюс. Звезда Алексей Викторович Пиманов, президент медиахолдинга, Красная Звезда. Рен-ТВ. Екатерина Агафонова, ведущая программа Новости 24. Рен Тв, Илья Доронов, ведущая программы Новости 24. Рен Тв. Станислав Григорьев, корреспондент программы Новости 24. Соловьев Владимир Рудольфович, журналист, писатель, телерадиоведущий. Мамонтов Аркадий Викторович, журналист, телеведущий. Даренко Сергей Леонидович, журналист, телерадиоведущий. Ахлобыстин Иван Иванович, русский актер, режиссер, сценарист. Российский актер, как я сказал бы. Вот список, который я вам зачитал вкратце. Я не буду подробно называть детали. Против каждого человека есть аргументации, мониторинг сюжетов с посыланиями, которые мы предоставляем которые мы якими ми направляємо до служби безпеки України.